Всем привет, дорогие друзья! С вами Гаяне, и я рада вас видеть на своем канале, где мы вместе изучаем французский язык. И сегодня у нас разбор интервью, и персонажем нашим выступает, как вы видите, Милен Фарме, как мы называем ее по-русски, по-французски ее называют Милен Фармер. Наверное, если брать все запросы в комментариях, то Милен Фарме упоминали чаще всего. Как я догадываюсь, она многими любимый персонаж, и на самом деле, хоть она и французская певица, естественно, она популярна во Франции, она также пользуется особой популярностью в странах СНГ уже очень много лет. И я неоднократно читала в комментариях, кстати, тоже, что многие начали изучать французский только благодаря Милен Фарме, потому что своим творчеством она заинтересовала и привила любовь к этому языку. Конечно, я слышала о Милен Фарме, слышала ее музыку, но, честно сказать, никогда особо не углублялась. Я что-то, в общем, о ней знала, слышала какие-то песни, видела клипы, которые, кстати, конечно, очень запоминающиеся еще со времен моего детства, помню. Но никогда не интересовалась ей именно более глубинно как персонажем. И когда начала искать интервью, пришла вот к такому интересному открытию, что Милен Фарме одна из самых таинственных исполнителей во Франции, потому что очень редко дает интервью. И найти интервью с ней, где она бы была хоть чуть-чуть многословна, очень сложно. В основном она выходит на интервью только перед тем, как у нее какой-то гастрольный тур намечается. И поскольку гастроли у нее бывают редко, интервью тоже очень мало, особенно современных. Но я нашла, как я считаю, интересное интервью, и мы как по частям его разобьем. Интервью у нее берет Лоран Делаус, как кто-то в комментариях окрестил его басковым. Ну, может, что-то есть общее между ним и басковым, но это очень даже неплохой французский журналист, и ему как-то удалось хоть чуть-чуть попытаться ее раскрыть в интервью, как я думаю. И так, как и раньше, мы просмотрим с вами вот сам фрагмент разбора, а потом будем все поэтапно с вами расшифровывать. Поехали. Ce choix de la discrétion, ça n'a jamais été une prison pour vous? Non, non. C'est une fois de plus ma nature profonde. Ça suscite beaucoup de commentaires. Oui, parce que ce silence, ça alimente parfois. toujours les fantasmes, les contre-vérités. Certaines d'entre elles qui ont été racontées vous ont blessé? Je suis faite de chair et de sang, de sang. Donc forcément blessée, mais habituée aussi. Certaines vous ont fait rire. Bien sûr. Je dors dans un cercueil, ça me fait toujours rire. On a déjà une information ce soir, vous ne dormez donc pas dans un cercueil. Finalement, vous avez beaucoup de choses à cacher? La climatisation du cercueil. La climatisation du cercueil, c'est une idée. Quel est le trait de caractère dont vous êtes finalement le plus fier? La fidélité. Et celui qui vous a le plus troublé, le plus perturbé, dérangé? Parfois le mal de vivre qui est envahissant. Donc c'est une lutte de chaque instant. Vous irez donc ce soir encore à Bercy, et puis après en France, et puis après à l'étranger, notamment en Russie, avec des stades, enfin en tout cas près de 30 000 spectateurs. Cela vient d'où cette histoire-là avec la Russie? C'est une longue histoire aussi? Là encore, je ne peux pas l'expliquer. Je pense que c'est venu, je vais dire, spontanément. On m'a beaucoup parlé au début des clips, à l'époque de Tristana, qu'on avait joué en langue russe, justement. Et puis après, je crois qu'il y a quelque chose de commun, qui est peut-être une âme tourmentée. On dit l'âme slave. Et j'avoue qu'il m'accueille merveilleusement. J'ai hâte d'y aller. Merci d'être venu nous rendre visite. Merci à vous. Qu'est-ce qui est plus compliqué? Faire Bercy ou venir faire une interview comme ça sur un plateau? Vous connaissez la réponse. Je connais un petit peu la réponse. Вот такой отрывок, может быть чуть-чуть длинный, но я надеюсь, мы с вами уложимся в 25-30 минут максимум. Итак, давайте поэтапно. Как вы видите, Милен Фарме, Милен Фармер не очень многословно. Ее ответы достаточно лаконичные. Итак, первый вопрос журналиста. Ce choix de la discrétion, ça n'a jamais été une prison pour vous? Ce choix de la discrétion, ça n'a jamais été une prison pour vous? Этот выбор скромности, если дословно, но слово discrétion также означает
держание молчания, соблюдение молчания, да, то есть этот выбор соблюдать молчание, ça n'a jamais été une prison pour vous, это никогда не было некой тюрьмой для вас. Он имеет в виду то, что она не появляется практически нигде на телевидении, не дает интервью, да. Этот выбор молчания никогда не был для вас тюрьмой. Ce choix de la discrétion, ça n'a jamais été une prison pour vous? Non, non, c'est une fois de plus ma nature profonde. Ça suscite beaucoup de commentaires. Oui, parce que... Non, non. C'est une fois de plus ma nature profonde. Нет, нет. Это еще раз, потому что до этого она уже говорила нечто подобное. Это еще раз скажу, моя глубинная натура, ma nature profonde, c'est une fois de plus ma nature profonde, ça suscite beaucoup de commentaires. Это вызывает много комментариев. Это вызывает много вопросов и разговоров, да? Глагол susciter quelque chose – это вызывать что-то. Susciter des rumeurs – вызывать сплетни. Susciter des commentaires – вызывать комментарии, разговоры. Ce silence, ça alimente toujours les fantasmes, les contre-vérités. Certaines d'entre elles qui ont été racontées vous ont blessé? Oui, parce que ce silence, ça alimente toujours les fantasmes, les contre-vérités. Да, потому что молчание это всегда подпитывает какие-то фантазмы, les contre-vérités, искажение правды, ложь, да, les contre-vérités. Вы знаете, la vérité это правда, и, соответственно, la contre-vérité это неправда, ну, то есть искажение правды. И дальше журналист спрашивает, certaines d'entre elles qui ont été racontées vous ont blessé, некоторые среди них, среди этих неправд, да, qui ont été racontés, которые были рассказаны, vous ont blessé, вас ранили, то есть вам сделали больно. Certaines d'entre elles qui ont été racontées vous ont blessé. Oui, parce que ce silence, ça alimente toujours les fantasmes, les contre-vérités. Certaines d'entre elles qui ont été racontées vous ont blessé? Je suis faite de chair et de sang, de sang. Je suis faite de chair et de sang, хотела она сказать, но чуть-чуть запнулась и произнесла de fond. В общем, кстати, у Милен Фарме, вот она тоже, если и появляется где-то на плато теле, как говорится, в студии, часто она как-то запинается, заикается, она не привыкла действительно говорить перед камерами, и это чувствуется. И она говорит, je suis faite de chair et de sang. Я сделана из плоти и крови, если дословно. Je suis faite de chair et de sang. Je suis faite de chair et de sang, de sang. Donc forcément blessée, mais habituée aussi. Je suis faite de chair et de sang, donc forcément blessée, mais habituée aussi. Я сделана из плоти и крови, и да, конечно, иногда это ранило, но также это и привычно. Donc forcément blessée, mais habituée aussi. Donc forcément blessée, mais habituée aussi. Certaines vous ont fait rire. Bien sûr. Certaines vous ont fait rire. Некоторые вас и смешили. Некоторые вас посмешили, вот эти contre-vérités. Certaines vous ont fait rire. Обращаю внимание, certaines стоит вот тут именно в женском роде. Не certain, а certaines, потому что речь идет о contre-vérité, о вот этой неправде, которую рассказывали о ней, да. То есть некоторая из этих искажений правды, да, она вас посмешила, и Милен говорит, bien sûr. Certaines vous ont fait rire. Bien sûr. Je dors dans un cercueil, ça me fait toujours rire. Je dors dans un cercueil. Ça me fait toujours rire. Я сплю в гробу. Это меня всегда веселит. Итак, она говорит, je dors dans un cercueil. Cercueil – это гроб. Ça me fait toujours rire. Меня это всегда смешит. On a déjà une information ce soir. Vous ne dormez donc pas dans un cercueil. Finalement, vous avez beaucoup de choses à cacher? Ну, как-то так чуть-чуть тихо говорил, но, в общем, приблизительно так. Vous ne dormez pas dans un cercueil. Да, зато теперь понятно, что вы не спите в гробу. Vous ne dormez pas dans un cercueil. Finalement, vous avez beaucoup de choses à cacher. А в общем, вы много чего прячете.
от людей, да? Vous avez beaucoup de choses à cacher. Вы имеете много вещей прятать. Вы много чего скрываете. Vous avez beaucoup de choses à cacher. Information ce soir, vous ne dormez donc pas dans un cercueil. Finalement, vous avez beaucoup de choses à cacher? La climatisation du cercueil. La climatisation du cercueil. La climatisation du cercueil, говорит она. Кондиционирование воздуха в гробу. La climatisation du cercueil. И журналист повторяет, oui, la climatisation du cercueil. Да, кондиционирование воздуха в гробу. Finalement, vous avez beaucoup de choses à cacher? La climatisation du cercueil. La climatisation du cercueil, c'est une idée. Quel est le trait de caractère dont vous êtes finalement le plus fier? Quel est le trait de caractère dont vous êtes plus fier? Какая черта характера, которой вы больше всего гордитесь? Думаю, выражение «le trait de caractère» можно легко запомнить через слово «портрет», «portrait». По-французски, если это вообще французское слово, да, это «porter», «носить», «les traits», «черты». Поэтому le portrait, портрет – это тот, кто носит черты. И, соответственно, слово «черта» – это le trait de caractère, черта характера. Quel est le trait de caractère dont vous êtes finalement plus fier? Какая черта характера, которой вы больше всего гордитесь? La fidélité. La fidélité. Преданность, говорит она. La fidélité. Et celui qui vous a le plus troublé, le plus perturbé, dérangé? Et celui qui vous a le plus troublé, le plus perturbé, dérangé, добавляет он. И та черта, celui, это заменяет слово черта характера, да, и та, которая больше всего вас troublé, смущает, тревожит, oui, perturbé, расстраивает, волнует, oui, и déranger, мешает. Ну, как бы это все отчасти синонимы, да. Et celui qui vous a le plus troublé, perturbé, dérangé. Та, что вас больше всего смущает, расстраивает, мешает. Et celui qui vous a le plus troublé, le plus perturbé, dérangé? Parfois le mal de vivre qui est envahissant. Donc c'est une lutte de chaque instant. Parfois le mal de vivre qui est envahissant. Иногда пересыщенность жизнью, le mal de vivre. То есть le mal de vivre – это плохо жить, да, в значении пересыщенность жизнью, не любовь к жизни. Вот. Parfois le mal de vivre qui est envahissant. Иногда пересыщенность жизнью, которая поглощает. И дальше она продолжает. Donc c'est une lutte de chaque instant. И так это борьба ежеминутная, да, каждого момента, ежемоментная борьба. Et donc c'est une lutte de chaque instant. Борьба с этим пересыщением жизни. Parfois le mal de vivre qui est envahissant. Donc c'est une lutte de chaque instant. Тут я чуть-чуть сократила интервью и перейдем на момент, где ее спрашивают именно о России. Откуда у нее такие тесные отношения с Россией и русской культурой? Vous irez donc ce soir encore à Bercy, et puis après en France, et puis après à l'étranger. Vous irez donc ce soir encore à Bercy. Итак, сегодня вечером вы заново поедете в Берси. Берси – это концертный зал в Париже, oui. Et puis après en France, и потом по Франции, et puis après à l'étranger, а потом уже за границу. Vous irez donc ce soir encore à Bercy, et puis après en France, et puis après à l'étranger, notamment en Russie, avec des stades, enfin en tout cas près de 30 000 spectateurs. Notamment en Russie, avec des stades, enfin en tout cas près de 30 000 spectateurs. А именно в Россию. Notamment, это как раз выражение означает а именно в Россию, avec des stades, со стадионами, enfin, en tout cas, près de 30 000 spectateurs. Тут он запинается, говорит, ну, в общем, где-то на стадионах, где около 30 000 зрителей. Cela vient d'où, cette histoire-là, avec la Russie? C'est une longue histoire aussi?
Cela vient d'où cette histoire-là avec la Russie? C'est une longue histoire aussi? Откуда идет эта история с Россией? Это тоже долгая история? Cela vient d'où cette histoire-là avec la Russie? C'est une longue histoire aussi? À l'étranger, notamment en Russie, avec des stades, enfin en tout cas près de 30 000 spectateurs. Cela vient d'où cette histoire-là avec la Russie? C'est une longue histoire aussi? Là encore, je ne peux pas l'expliquer. Je pense que c'est venu, je vais dire, spontanément. Là encore, je ne peux pas l'expliquer. И тут тоже я не могу этого объяснить. Là encore, je ne peux pas l'expliquer. Je pense que c'est venu, je veux dire, spontanément. Я думаю, что это пришло, скажем так, спонтанно. Je pense que c'est venu, je veux dire, spontanément. Вот это выражение «je veux dire», оно просто как вставное слово, да, скажем так, я скажу, это пришло спонтанно. On m'a beaucoup parlé au début des clips, à l'époque de Tristana, qu'on avait joué en langue russe, justement. On m'a beaucoup parlé au début des clips. Вначале мне много говорили о клипах. À l'époque de Tristana, во времена Tristana, это название песни, и также клип был на эту песню, да. À l'époque de Tristana, qu'on avait joué en langue russe, justement. Во времена песни и клипа Тристана, который мы сыграли на русском языке, кстати сказать. Justement, это как именно на русском, кстати сказать на русском. C'est venu, je vais dire, spontanément. On m'a beaucoup parlé au début des clips, à l'époque de Tristana, qu'on avait joué en langue russe, justement. Et puis après, je crois qu'il y a quelque chose de commun, qui est peut-être une âme tourmentée. On dit l'âme slave. Et puis après, je crois qu'il y a quelque chose de commun. Ну и потом также я думаю, что есть нечто общее. Quelque chose de commun. Нечто общее. Il y a quelque chose de commun. Qui est peut-être une âme, что является, скорее всего, возможно, душой. Une âme. Вот это вот как раз то, что есть commun, да? Есть нечто общее. Qui est peut-être une âme. Нечто общее. Может быть, это душа. Une âme tourmentée. Неспокойная душа, измученная душа, можно сказать. Une âme tourmentée, ce que l'on appelle l'âme slave. Et puis après, je crois qu'il y a quelque chose de commun, qui est peut-être une âme tourmentée. On dit l'âme slave. On dit l'âme slave. Говорят, это называют, да, говорят, это славянская душа, l'âme slave. C'est venu, je vais dire, spontanément. On m'a beaucoup parlé au début des clips, à l'époque de Tristana, qu'on avait joué en langue russe, justement. Et puis après, je crois qu'il y a quelque chose de commun, qui est peut-être une âme tourmentée. On dit l'âme slave. Et j'avoue qu'il m'accueille merveilleusement. J'ai hâte d'y aller. Et j'avoue qu'il m'accueille merveilleusement. Я признаю, что они меня встречают великолепно. Тут мы видим глагол accueillir quelqu'un – это встречать кого-то, принимать кого-то. Например, приемная по-французски это будет un accueil, то есть как la réception, l'accueil. Да? И глагол accueillir – это принимать. Et j'avoue qu'il m'accueille merveilleusement. И я признаю, что они, то есть русские люди, меня принимают просто великолепно. Ils m'accueillent merveilleusement. И последнее, она говорит очень тихо, но фразу «J'ai hâte d'y aller». Как же я хочу туда быстрее поехать. Avoir hâte de плюс глагол означает «жду не дождусь, чтобы что-то сделать». На эту тему есть отдельный видеоурок, я попробую не забыть скинуть ссылку в описании или оставить где-то тут сверху. Да, но выражение avoir hâte – это вот «как же я хочу побыстрее что-то сделать». «Жду не дождусь, чтобы что-то сделать». И она говорит «j'ai hâte d'y aller». Как же я хочу туда быстрее в Россию поехать. Une âme tourmentée, on dit l'âme slave. Et j'avoue qu'il m'accueille merveilleusement. J'ai hâte d'y aller. J'ai hâte d'y aller. И тут я тоже вырежу маленький кусочек, и мы завершим интервью вот на такой вот лаконичной ноте. Merci d'être venu nous rendre visite. Merci d'être venu nous rendre visite. Спасибо, что пришли к нам. Merci d'être venu nous rendre visite.
Вот это выражение «merci d'être venu» — это в грамматике называется инфинитив прошедшего времени. На эту тему есть отдельное видео, но тут кратко скажу, когда вы благодарите за что-то, что уже произошло, вы говорите «merci d'être venu». Если глагол «venir», да, в данном случае спрягается с «être» в прошедших временах, вы ставьте инфинитив «être» и говорите дальше партicipe. Да? «Merci d'être venu». Спасибо, что пришли. Если глагол спрягается с avoir, например, «спасибо, что купили», это будет «merci d'avoir acheté». Да? Вы ставите avoir в инфинитиве. То есть особенно после слова «merci», спасибо за то, что что-то сделали. Merci d'être venu, merci d'être monté, спасибо, что поднялись. Merci d'avoir déménagé, спасибо, что переехали. Вот. И он говорит merci d'être venu nous rendre visite. Спасибо, что пришли нас навестить. Merci d'être venu nous rendre visite. Qu'est-ce qui est plus compliqué? Faire Bercy ou venir faire une interview comme ça sur un plateau? Qu'est-ce qui est le plus compliqué? Faire Bercy ou venir faire une interview sur un plateau. Что более сложно? Faire Bercy, собрать стадион Берси или прийти к нам на интервью, на площадку? Ou venir faire une interview sur un plateau. Compliqué. Faire Bercy ou venir faire une interview comme ça sur un plateau? Vous connaissez la réponse. Je connais un petit peu la réponse. Она говорит, vous connaissez la réponse, вы знаете ответ. Voilà. Ну, что она дает понять, что для нее самое сложное это все-таки прийти на интервью, дать кому-то интервью. Vous connaissez la réponse. На сцене она всегда говорит, что чувствует себя в своей тарелке, dans son assiette, но абсолютно не любит давать интервью и ходить по разным передачам. Поэтому вот это вот интервью, это скорее исключение из правил, но мне показалось, что журналисту тут кое-как удалось чуть-чуть раскрыть ее. Правда, конечно, она также остается достаточно такой закрытой, очень tendu, такой напряженной, но при этом держится она не холодно, видно, что человек приятный, по крайней мере, но видно, что ей очень непривычно стоять перед камерами. Ce choix de la discrétion, ça n'a jamais été une prison pour vous? Non, non, c'est une fois de plus ma nature profonde. Ça suscite beaucoup de commentaires. Oui, parce que ce silence, ça alimente parfois toujours les fantasmes, les contre-vérités. Certaines d'entre elles qui ont été racontées vous ont blessé? Je suis faite de chair et de sang, de sang. Donc forcément blessée, mais habituée aussi. Certaines vous ont fait rire? Bien sûr. Je dors dans un cercueil, ça me fait toujours rire. On a déjà une information ce soir, vous ne dormez donc pas dans un cercueil. Finalement, vous avez beaucoup de choses à cacher? La climatisation du cercueil. La climatisation du cercueil, c'est une idée. Quel est le trait de caractère dont vous êtes finalement le plus fier? La fidélité. Et celui qui vous a le plus troublé, le plus perturbé, dérangé? Parfois le mal de vivre qui est envahissant. Donc c'est une lutte de chaque instant. Vous irez donc ce soir encore à Bercy, et puis après en France, et puis après à l'étranger, notamment en Russie, avec des stades, enfin en tout cas près de 30 000 spectateurs. Cela vient d'où cette histoire-là avec la Russie? C'est une longue histoire aussi? Là encore, je ne peux pas l'expliquer. Je pense que c'est venu, je vais dire, spontanément. On m'a beaucoup parlé au début des clips, à l'époque de Tristana, qu'on avait joué en langue russe, justement. Et puis après, je crois qu'il y a quelque chose de commun, qui est peut-être une âme tourmentée. On dit l'âme slave. Et j'avoue qu'il m'accueille merveilleusement. J'ai hâte d'y aller. Merci d'être venu nous rendre visite. Merci à vous. Qu'est-ce qui est plus compliqué? Faire Bercy ou venir faire une interview comme ça sur un plateau? Vous connaissez la réponse. Je connais un petit peu la réponse. Если вам интересно прослушать все это интервью, конечно, ссылку на него я оставлю в описании. Мне кажется, оно было несложное, но качество его чуть-чуть не ахти, это 2013 год, и как бы качество самого видео не очень. Но если послушаете с наушниками, будет слышно лучше, мне так кажется. Из интересных выражений это le trait de caractère, черта характера,
Une âme, душа, une âme tourmentée – это истерзанная душа, скажем так, неспокойная, измученная душа. La fidélité, преданность, être troublé, être perturbé – это быть неспокойным, беспокойным, расстроенным, взволнованным. Les contre-vérités, неправда, ложь, искажение истины. La nature profonde, глубинная природа чья-то, человека, например. La discrétion, скромность, соблюдение молчания. Le mal de vivre, qui est envahissant, нелюбовь к жизни, пересыщенность жизнью, которая поглощает. Ну что ж, на этом все. Надеюсь, что вам было интересно послушать это интервью. Пишите ваши комментарии, если вам есть что добавить. Насколько вам было легко либо сложно разобрать его. Как я уже сказала, мне кажется, интервью было несложным, но вам, как зрителям, ученикам, будет виднее. Все спонсоры канала вы получите, как всегда, доступ на полный текст нашего разобранного интервью с выделенной лексикой в нашем закрытом сообществе. Если кто-то из зрителей хочет стать спонсором канала, то вы можете кликнуть на кнопку «Спонсировать», ну и ознакомиться с полной информацией. На этом я с вами прощаюсь. Напомню, что я буду рада вас видеть на своем телеграм-канале. Вот, и мы увидимся с вами в следующем видео. Comme d'habitude, merci de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.